하나님 말씀 먼저 보겠습니다. Давайте посмотрим Божье Слово. 예, 사도행전 9장 15절 한 절만 보겠습니다. Давайте посмотрим Деяния, 9 глава, 15 стих. Деяния, 9 глава, 15 стих. 예, 같이 읽겠습니다. Давайте вместе 주께서 прочитаем. 이르시되 가라. 이 사람은 내 이름을 Господь сказал, 이방인과 иди, ибо он есть мой избранный 이스라엘 сосуд, 자손들에게 전하기 위하여 и 택한 царями и 나의 сынами 그릇이라. Израиля. 아멘. 오늘은 다메섹 전도라는 제목으로 말씀 나누겠습니다. 다메섹 전도. Значит, поговорим в этот раз на тему проповедования в Дамаске. Проповедование в Дамаске. 예. 하나님 말씀은 사도행전 9장 1절에서 15절. Деяния, 9 глава, 15 стих. 예, 부활하신 예수님이 С 1 по 15 стихи. 부활하신 예수님이 바울을 직접 전도하셨습니다. Воскресший Иисус, Он сам проповедует Павлу. 예, 그러면 우리가 나를 바꾸는 응답 속에서 전도의 축복을 누려야 되겠습니다. И нам необходимо с вами наслаждаться ответом, где мы внутри проповедования себя меняем. 그러면 오늘을 어떻게 바꿔야 될지 오늘을 기도해야 되겠습니다. И необходимо молиться, а как же я могу сегодня себя поменять в проповедовании? 예, 오늘을 바꾸는 방법을 하나님이 주셨습니다. И Бог сегодня дал нам этот метод изменения себя. 그것은 이 말씀 흐름 속에 있을 때 가능합니다. Только когда пребываешь внутри течения слова, это возможно. 어느 정도 되어지냐면은 플랫폼이 될 만큼 그 흐름 속에 있어야 되겠습니다. До такой степени, что я стану платформой для других людей, вот произойдет изменение. 그럼 우리가 말씀 속에 있을 때 그 흐름을 타게 되는 것입니다. Поэтому, когда мы с вами находимся внутри слова, надо просто продолжать быть в течении этого слова. 그래서 먼저 말씀에 집중하는 비밀을 가져야 되는 것입니다. И для этого, конечно, надо иметь время, значит, сосредоточенности на слове. 저 개인적으로는 이 말씀의 망대를 성경 읽는 걸로 그렇게 합니다. 성경 읽는 걸로 망대로 세웁니다. Вот как я ставлю Божью башню в своей жизни, когда я особенно читаю Библию. 근데 그 말씀을 쭉 읽는 가운데 말씀이 역사하심을 느껴져요. И вот когда я читаю Божье Слово, я прям чувствую, как Бог через это Слово начинает действовать в моей жизни. 또 그 말씀이 어떤 때는 이해가 안 될 때도 있습니다. Конечно, бывает время, когда я не понимаю Слово Божье. 그러나 그 말씀 읽는 흐름 속에 있을 때 말씀이 말씀을 이해시킵니다. Но когда я нахожусь в течении Божьего Слова, потом само Слово объясняет мне Библию. 이 말씀이 정말 살아있는 말씀 맞구나라고 하게 됩니다. И я всегда убеждаюсь, действительно, Божье Слово, оно живо и действенно. 그 말씀의 흐름 속에 있는 사람은 또 말씀을 들을 때에 기대를 하게 됩니다. Поэтому люди, которые пребывают внутри течения Божьего Слова, у них и ожидание есть относительно Слова, которое они будут получать. 이런 설레는 마음으로 예배를 드린다면은 그 예배가 승리된 그러니까 성공된 예배가 되지 않겠나 싶습니다. И я так думаю, если с такой радостью всегда преподносить богослужение, то, конечно, человек, наверное, будет иметь победу в богослужении. 그 설레는 마음으로 예배를 드린다면은 그 시간이 행복한 시간이 되는 것입니다. И если с таким радостным сердцем преподносить богослужение, то, конечно, время богослужения станет счастливым временем. 그래서 오늘도 이 전도를 꿈꾸면서 말씀을 듣는다면 이 시간이 가장 행복한 시간입니다. Если вы сейчас будете слушать слово, рисуя картину проповедования, я думаю, и эти лекции станут для вас счастливым временем. 그렇게 된다면 지금이 바로 성령이 역사하는 시간이 되는 겁니다. Тогда сейчас, что это за время? Время действия Духа Святого. 예, 부활하신 그리스도께서 함께하는 시간이 되는 것입니다. Это время, когда воскресший Христос пребывает вместе. 오늘 이 바울에게 부활하신 그 주님이 함께하는 그 축복이 저와 여러분들의 축복이 될 수 있는 것입니다. Вот то благословение Павла, что он испытал, что воскресший Христос сейчас вместе с ним, я желаю, чтобы и вы наслаждались этим благословением. 저와 여러분이 말씀의 흐름 속에 있게 되어지면 그때부터는 하나님의 함께 하심을 누리는 기도가 시작이 되는 것입니다. Если вы будете находиться внутри течения Слова и наслаждаться Божьим действием,
тогда вы начнете видеть, как молитва сама получается. 예, 하나님은 시공간을 초월해서 지금도 역사하고 계십니다. И сейчас Бог, превосходя пространство и время, действует. 그래 하나님이 주시는 그 응답의 흐름 속에 있게 되는 겁니다. И достаточно просто быть внутри течения ответов, которые Бог сейчас дает. 예, 응답 중에 응답이 하나님이 나와 함께 하시는 겁니다. Ответ, конечно же, среди всех ответов, это то, что Бог пребывает вместе со мной. 예, 부활하신 그 주님이 나와 함께 하시는 것입니다. То, что воскресший Христос пребывает вместе со мной. 또 이 복음을 증거하는 그 일에 나를 쓰시는 시간이 되는 것입니다. И вот когда я буду находиться внутри вот этого ответа, вот это и станет временем, когда Бог начнет использовать меня. 예, 그 축복을 누리는 것이 바로 기도 흐름 속에 있는 것입니다. И вот когда мы испытываем такие ответы, пребываем в течение таких ответов, это и есть наше время молитвы. 좀 몇째 적으면 말씀의 흐름 속에 있어야 되겠죠. Вступление. Значит, надо быть внутри течения слова. 그렇게 течение 되어지면 слова. 이 속에 있게 되어지면 자동적으로 응답의 흐름 속에 있게 됩니다. Если вы будете находиться в течении слова, автоматически вы будете находиться в течении ответов. 이 응답의 흐름 속에 있는 그 모습을 보고 파수꾼이라고 하는 겁니다. И человек, который находится внутри течения ответов, его мы называем страж. 예, 파수꾼은 늘 깨어 있어야 됩니다. Страж, он должен всегда бодрствовать. 위기가 있으면 알려야 됩니다. Когда приходит кризис, сразу же должен об этом оповещать. 그래서 파수대에서 나팔수가 있는 것입니다. 나팔수, 위기를 알리는 나팔수가 있는 것입니다. Ну и, конечно же, у него есть какой-то, знаете, какой-то рупор, в котором он кричит о кризисе. 예, 그러게 되면 당연히 파수꾼의 역할을 하게 되는 것입니다. То есть тогда он будет выполнять должным образом свою роль стража. 예, 기도는 그냥 하는 것이 아니고 누리면서 파수꾼 역할을 하는 것입니다. 말씀은 그냥 누리면서 파수꾼 역할을 하는 것입니다. Поэтому, когда вы будете просто пребывать в течение слова, вы сможете выполнять роль стража. 그렇게 되면 하나님이 하시는 일이 보여집니다. И вы начнете видеть 그 하나님 дела, 일이, которые Бог совершает. 그 하나님 일이 바로 전도입니다. И что это за дела Божьи? Это проповедование. 그래서 전도 흐름 속에 있게 되는 겁니다. Вы будете находиться в течении проповедования. 이것을 통해서 오늘을 바꿀 수 있습니다. И таким образом вы сможете поменять сегодня. 바꿀 수 있다. Изменение сегодня. Изменение сегодняшнего дня. 그래서 여러분들이 이 세 가지 흐름 속에서 날마다 여러분들의 오늘을 바꾸는 축복이 있기를 바랍니다. Поэтому желаю, чтобы вы постоянно находились ежедневно в этих трех течениях и постоянно получали ответ изменения себя. 그러면 오늘 내가 뭘 생각하느냐가 그래서 중요합니다. 생각하는 것도 중요하게 된 겁니다. Поэтому очень важно, допустим, о чем я думаю сегодня. 내가 어디 있느냐도 중요합니다. Затем важно думать, на каком месте я сейчас нахожусь. 하나님이 중요하게 보시는 것입니다. Тогда вы сможете увидеть то, что Бог делает. 그래서 여러분들 오늘을 살리는 그런 응답이 여러분들의 전도의 축복으로 시작되기를 바랍니다. И я желаю, чтобы в вашей жизни тоже началось такое проповедование, когда вы меняете сегодняшний день. 예. 오늘 이 본문에도 이 바울이 어떤 사람이었습니까? 이 복음 가진 자를 핍박하는 자였습니다. Сегодня мы с вами прочитали место из Писания. Давайте подумаем, каким человеком был Павел. Вообще-то он был гонитель людей, которые имели Евангелие. 그러나 전도자로 바뀌어졌습니다. Но он поменялся, стал благовестником. 그래서 오늘을 바꾸게 되어지는 응답이 바울에게 나타난 것입니다. То есть в жизни Павла мы видим с вами, как проявился ответ изменения его. 이 응답이 여러분의 응답이 되어야 되는 것입니다. И этот ответ вашим ответом может стать. 우리의 응답으로 되어지려면 부활하신 그리스도께서 함께 하시면 가능한 겁니다. Путь поменять себя это только одно. Это не наши силы, а только воскресший Господь может поменять нас. 그래서 우리가 첫 번째로 볼 거는 하나님은 모든 것을 준비하시고 운행하십니다. Первое, что нам необходимо с вами увидеть, что Бог, Он
все приготовил и всем управляет. Все приготовил и всем управляет. 예, 하나님은 이 전도자 중심으로 모든 세계를 움직이고 계십니다. На основании благовестника сейчас Бог управляет всем миром. 말씀으로 천지를 창조하시는 증거가 거기 있습니다. И вот Бог, Он же как все сотворил? Он все сотворил Словом. 예, Бытие 1.3. 예. 예, 하나님은 여기서 1절에서 3절을 같이 해보면 좋겠습니다. 1절에서 3절. С 1 по 3 стихи. 예. 여기 보면 1장 1절에 하나님이 말씀으로 천지를 창조하셨다고 말씀하고 계십니다. Бытие 1.3 говорит о том, что Бог все сотворил Словом. 근데 창조하시기 전에는 어떤 모습으로 있었는지 우리가 봐야 되겠습니다. Но нам надо увидеть, что же было с миром до сотворения. 거기에는 세상의 문제가 어떤 문제인가가 기록되어져 있습니다. Значит, Библия говорит о том, что до сотворения мира уже появилась проблема. 이 세상은 혼돈과 공허와 흑암이 가득하다고 했습니다. Написано, тьма, значит, была тьма, пустота и хаос в мире. 근데 그 세상에 저 여러분이 살고 있습니다. И вот в этом мире, и мы сейчас с вами живем, 예, 많은 사람들이 그 혼돈되어져서 무질서합니다. 혼돈이 되어져서 무질서합니다. значит, есть люди, которые, вы знаете, они были внутренне опустошены, и они потом разрушились. 그 이유는 내가 왜 살아야 되는지 무엇을 하고 살아야 되는지 혼란스럽다는 얘기입니다. Вот есть люди, которые они в замешательстве. Кто я такой? Зачем мне нужно жить? Ради чего мне нужно жить? 예, 인생의 의미와 가치를 다 놓치는 것입니다. То есть они уже упустили вот, смысл и значение жизни. 예, 그런 모습으로 어려움 속에 살 수밖에 없습니다. Ну, конечно, вот в таком состоянии невозможно прожить сегодняшний день нормально. 그래서 그 모습으로 살다 보니까 세상이 어려운 겁니다. 세상이 어렵습니다. 그 И 모습으로 вот 살다가 из-за того, что многие люди живут в этом мире в таком состоянии, то и в мире все тяжело. 또 그 세상은 공허가 가득하다고 했습니다. И потом этот мир, он впадает в хаос. 예, 많은 사람들이 자기 목적을 이루기 위해서 열심히 삽니다. Конечно, многие люди, они, поставив перед собой цели, они усердно живут. 그 목적을 다 이루고 나면은 허무해집니다. Но после того, как они достигают своей цели, почему-то они падают. 그러면 삶의 의미도 놓쳐버립니다. Потому что они как бы теряют смысл жизни. 그래서 그 허무가 심해지면은 영적인 문제에 사로잡히게 되는 겁니다. И вот чем больше их жизнь приходит в хаос, тем больше они еще из-за своей духовной проблемы падают. 물론 이제 우리가 무질서 할 때도 영적인 문제에 얻어 걸릴 수가 있습니다. И, конечно же, вы знаете, хоть люди они духовно невежественны, но тем не менее никто не отменяет действия духовной проблемы, из-за которой они разрушаются. 그래서 허무하니까 자기는 실패했다고 착각을 합니다. И потом, вот люди, они полностью терпят крах. 그러면서 새로운 인생을 살아야 되겠다고 착각을 합니다. И вот они думают, так, теперь надо жить, мне теперь по-новому как-то надо жить. 그래서 이번 생에는 실패했으니까 다음 생에 성공해야 되겠다 이렇게 하면서 자살하는 경우가 많습니다. И вот много даже людей, которые заканчивают жизнь самоубийством, потому что они считают, хоть я потерпел поражение в этой жизни, но у меня будет другая жизнь, в ней я преуспею. 그래서 허무가 몰려오게 되면은 인생 실패하는 경우가 굉장히 많습니다. Поэтому вот когда в жизнь человека приходит вот такой вот хаос, пустота, очень много кто разрушается. 예, 그러다가 보니까 타락하고 사고를 낼 수도 있습니다. Бывает такое, что люди начинают морально падать, потом всякие происшествия из-за них происходят. 예, 이것 때문에 세상이 어지럽습니다. И вот таким вот образом этот мир, он вот находится в тяжелом состоянии сейчас. 그리고 이 세상은 흑암이 가득하다고 했습니다. И мы видим, что тьма, она покрыла землю. 흑암이 가득하단 말은 두려움이 있다는 얘기입니다. И поскольку тьма покрыла землю, конечно, у многих людей у них страх. 예, 두려움이 심하게 나타나면은 정신적으로 고통당할 수도 있습니다. И чем больше у человека появляется страх, тем больше это сказывается на психике, и у людей появляются психические проблемы. 예, 미래가 불안하기 때문에 미리 그러니까 낙심하기도 합니다. И поскольку у людей
беспокойство относительно будущего, они начинают слишком сильно беспокоиться о будущем. 또 이 문제가 오지 않았는데 문제가 오는 것처럼 착각할 수도 있는 것입니다. Проблемы к ним еще не пришли, они уже как бы в раздумьях, как решать эти проблемы. 그 두려움을 이기려고 하다가 보니까 다른 사람에게 피해를 줄 수도 있습니다. 이기려고 하다가 보니까 다른 사람에게 피해가 될 수도 있습니다. И, конечно же, иногда эти люди, они могут даже другим людям приносить вред, чтобы, как бы самим избежать проблем. 그래서 혼돈과 공허와 흑암이 가득한 세상임을 먼저 알아야 되는 것입니다. Поэтому прежде нам необходимо с вами знать этот мир, который находится во тьме, пустоте и хаосе. 예, 그 세상 속에 사는 사람에게 그래서 하나님 나라가 필요한 겁니다. И люди, которые находятся вот в таком мире, конечно же, они нуждаются в Царстве Божьем. 그래서 하나님이 구원을 약속하신 것입니다. Поэтому Бог пообещал нам спасение. 그리고 실제로 성육신하셔서 임마누엘 이름으로 이 땅에 오신 분이 누구냐? 예수님입니다. И вот по своему плану принял плоть Бог и пришел в этот мир как Иммануил. И кто это? Это Иисус Христос. 그래서 여기서 예수 이름이 어떤 뜻인가도 우리가 확인하는 것이 중요합니다. И очень важно нам с вами проверить, какое значение у имени Иисуса. 이 예수라는 뜻이 여호와의 이름이라는 뜻입니다. Вообще-то Иисус обозначает имя Божье. 그래서 구약에도 이와 비슷한 이름을 많이 씁니다. И вот таких вот имен 예, в Ветхом Завете было, таких похожих имен было много. 여호수아, 그 예수와 그다음에 예수 같은 뜻입니다. Допустим, тоже в Ветхом Завете, вы знаете, были тоже Иисус Навин был, да, потом другие тоже были герои какие-то под именем Иисус. 예, 하나님의 이름을 높이는 자라는 뜻이죠. То есть как бы смысл имени Иисус, что это тот, кто превозносит имя Бога. 그 뭘로 하나님의 이름을 높입니까? Но чем тогда превозносить имя Бога? 예, 그리스도로 이름을 높이는 것입니다. Христом превозносить имя Божье. 그래서 구약에는 이 그리스도께서 말씀으로 계셨습니다. И в Ветхом Завете Христос, Он существовал как Слово. 예, 신약에는 성육신 하셔서 제자들과 함께 하셨습니다. А в Новом Завете Христос, Он воплотился, Он пребывал вместе с учениками. 그리고 예수님이 십자가 죽으시고 부활하신 이후에는 하나님의 영으로 함께 하셨습니다. И после того, как Христос Он воскрес и вознесся, сейчас Он пребывает с нами Духом Святым. 야, 그러면서 이 세상 모든 걸 다 움직이고 계십니다. И таким образом сейчас Он управляет всем миром. 그래서 여기 보니까 생명의 빛을 비추신 것입니다. Это если посмотрите Бытие 1 главу, там написано, что был свет Божий. 이 그리스도의 빛이 저와 여러분 안에 있습니다. И вот этот свет Христов, он тоже внутри нас с вами пребывает. 우리가 알고 있을 때도 그 빛이 빛입니다. 알고 있을 때도 그 빛이 그리스도의 빛이 빛입니다. То есть вот когда мы смотрим внутрь себя, мы понимаем, внутри нас свет Божий. 근데 우리가 모르고 있어도 그 그리스도의 빛은 여전히 빛입니다. Но даже если мы этого не знаем, все равно свет Божий внутри нас светит. Свет 예. Христа. 이 복음의 빛은 우리 수준과 관계없이 비치게 되어 있습니다. То есть вне зависимости от нашего уровня, Божий свет Христа, он светит внутри нас. 예, 그 일을 지금도 하고 계십니다. И сейчас Бог, Он осуществляет вот эти все дела. 그래서 하나님 나라가 임하도록 기도하라고 하십니다. Поэтому Иисус Он сказал, молитесь, чтобы сошло на вас Царство Божие. 예, 구원받은 자에게 하나님 나라 응답을 주신다고 말씀하셨습니다. И сам Иисус Он сказал, что вы получите ответы схождения Царства Божьего. 그래서 창세기 3장 15절에 여자의 후손을 약속하신 것입니다. Бытие 3:15 Бог пообещал семя жены. 예. 아담의 후손은 전부 원죄 아래에 있습니다. Все потомки Адама, они находятся внутри первородного греха. 인간의 노력과 방법으로는 해결할 수 없는 그 원죄 아래에 있습니다. То есть они находятся внутри первородного греха, который невозможно решить ни методами, ни усилиями человека. 그 원죄가 아담의 후손에게 그대로 전가되어졌습니다. И вот это вот первородный грех, он передался всем потомкам Адама. 그래서 아담의 후손이 아닌 여자의 후손이 필요한 것입니다. Поэтому людям нужен не еще один очередной потомок Адама, людям нужен семя жены. 그 말은 원죄가 없는
여자의 후손이 필요한 것입니다. То есть имеется в виду, нужно семя жены, которое не имеет первородного греха. 그 그리스도는 한 분밖에 없습니다. И это семя жены, этот Христос, он только один. 예. 예수님이 바로 그 그리스도이십니다. Иисус является этим Христом. 예. 이 땅에 어떤 영웅도 종교 지도자도 그리스도가 될 수가 없습니다. Какой бы ни был герой в этом мире, либо же религиозный лидер, они не могут быть Христом. 오직 원죄가 없는 그 여자의 후손이 그리스도가 되실 수 있는 것입니다. Только Христос является единственным, кто может стать вот этим семенем жены. Кто является семенем жены. 이 여자의 후손으로 이 사단의 건설을 꺾을 수 있는 것입니다. И это семя жены, оно поражает дьявола в голову. 예, 제 세력을 꺾을 수 있는 것입니다. И может поразить и разрушить все силы тьмы. 그 죄 때문에 오는 것이 바로 저주입니다. И вы знаете, может остановить все силы греха. А вы знаете, что из-за греха приходит проклятие. 그 저주를 넘어서게 하는 그 이름이 그리스도 이름입니다. Поэтому имя Христа – это имя, которое разрушает все проклятия. 그 저와 여러분 이미 그리스도 이름을 알고 있습니다. И мы с вами уже знаем об этом имени Иисуса Христа. 이 그리스도 이름을 여러분 사용해 보시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы использовали имя Христа. 그 이름으로 여러분과 관계되는 곳에 흑암을 꺾는 일을 하시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы постоянно сокрушали силы тьмы именем Христа на том месте, где вы находитесь. 또 전도 대상자 배후에 역사하는 그 흑암의 건설을 꺾는 이름을 사용하시기 바랍니다. А также я желаю, чтобы вы использовали имя Христа, чтобы разрушать силы тьмы, которые действуют за объектами проповедования. 그리고 이사야 40장 8절에 보니까 이 말씀은 영원한 말씀이라고 말씀하셨습니다. Исайя 48 сказано, что Божье Слово, оно вечно. 이 말씀은 곧 하나님이라고 사도행전 아니죠. 요한복음이죠. 요한복음 1장 1절에 말씀하고 계십니다. И вот это Слово, это и есть Бог, как сказано в Иоанна 1:1. 예, 푸른 마르고 꽃은 시들어도 이 말씀은 영영이 서리라고 말하라고 했습니다. Трава засыхает, цвет увядает, а Слово Божье пребывает вовек. 예, 이 말씀은 살아있는 말씀입니다. И это Слово, оно живое. 예, 그 살아있는 그 말씀으로 이 세상 모든 걸 다스리고 계십니다. И Бог, Он этим живым Словом сейчас управляет над всем миром. 우리 복음도표에 보면은 하나님이 통치하는 내용이 나오지 않습니까? Вот особенно, если вы посмотрите послание евангельской диаграммы, вы увидите, как Бог, Он управляет миром. 하나님이 통치하십니다. То есть Бог, Он управляет всем миром. 그러면서 로마서 5장 8절에 하나님이 우리를 사랑하셔서 이 그리스도를 보내셨다고 말씀하십니다. Римлянам 5:8 говорит, что Бог, Он возлюбил нас и отправил нам Христа. 우리의 저주를 해결하기 위해서 대신 어린 양이 죽었습니다. Можно сказать, что Агнец умер за грехи наши. 그 어린 양은 바로 그리스도 대신 예수님을 예표합니다. Вот этот Агнец, умерший за грехи наши, это был как прообраз Иисуса. 그러면 예수님이 십자가에서 죽으실 때 그리스도의 일이 이루어진 것입니다. И когда Иисус умирал на кресте, осуществились дела Христа. 그 그리스도로 말미암아 구원이 완성된 것입니다. И через дела Христа осуществилось спасение. 예, 우리의 행위와 관계없이 믿기만 하면 구원받도록 완성하신 것입니다. И это совершение, это спасение совершилось совершенным образом, чтобы вне зависимости от наших усилий мы могли по вере получить спасение просто. 이렇게 준비하신 이유는 세상을 사랑하시기 때문에 그렇습니다. Бог так все приготовил лишь потому, что Он возлюбил этот мир. 여러분들을 사랑하시기 때문에 십자가에서 믿으면 되도록 완성하신 것입니다. И поскольку Бог вас также любит, Он совершенным образом осуществил спасение, дабы вы просто верою получили это спасение. 그래서 하나님이 모든 것을 준비하심을 믿는 믿음 속에서 전도자의 걸음을 걸어야 되는 것입니다. Поэтому нам необходимо с вами идти путем благовестника, веруя в то, что Бог, Он все приготовил и всем управляет. 특별히 하나님이 전도자를 위해서 준비하셨습니다. А также есть то, что Бог уже приготовил именно для благовестника. Благовестник – Божья подготовка. 예. 그래서 창세기 12장
1절에서 3절을 보니까 이 바울을 위해서 바울이 아니고 아브라함을 위해서 모든 걸 준비하셨다고 하셨습니다. Если посмотрите Бытие 12 главу с 1 по 3 стихи, то Бог, Он все приготовил для Авраама. 언약적인 축복을 주셨습니다. Бог приготовил для него заветные благословения. 예, 근원적인 축복을 주셨습니다. Благословение источника. 그럼 내시로 말미암아 했기 때문에 대표적인 축복을 주셨습니다. И написано «в семени твоем», то есть это представительное благословение. 내 후손을 통해서 나타내시겠다고 하셨기 때문에 기념비적인 축복을 주셨습니다. Затем «через твоих потомков», то есть это памятное благословение. 그러면서 아무도 막을 수 없는 불가항력적인 축복을 주신 것입니다. И никто этому не сможет воспрепятствовать, либо же остановить это, значит, это беспрепятственное благословение. 예, 이 사실을 하나님이 다 준비하셨는데 아브라함은 그걸 불신앙했습니다. Значит, Бог, Он приготовил все эти благословения для Авраама, но Авраам, он проявил неверие. 예, 하나님이 준비하신데도 불구하고 믿지 않아갖고 계속 고생한 Знаете, поскольку он не верил этому и проявлял неповиновение Божьему Слову, то Авраам, он страдал определенное время. 혹시 여러분들이 하나님이 다 준비하셨는데 그걸 믿지 못해갖고 여러분 혹시 어려움을 당하지 않습니까? А вы, может быть, сейчас тоже сталкиваетесь с трудностями, лишь потому, что вы не верите в то, что Бог все приготовил. 아브라함처럼 믿으시기 바랍니다. Желаю, что вы, как Авраам, верили тому, что Бог говорит. 예, 아브라함이 믿을 때에 하나님은 의롭다고 칭하셨습니다. И когда Авраам поверил Богу, написано, Бог вменил это ему в праведность. 이 사실을 믿는다면은 여러분들은 전도자여 의인이 되는 것입니다. И вот вы тоже, если будете верить в то, что Бог для вас все приготовил, тогда вы действительно являетесь праведным человеком. 여기서 중요한 것은 뭡니까? 내 지시할 땅으로 가라고 했습니다. Значит, что Бог приготовил для Авраама? Значит, земля, которую тебе укажу, которую укажу. 예, 갈대아 우르를 떠나서 내가 지시할 땅으로 가라고 한 것입니다. Выйди из Ура Халдейского и иди в землю, которую я укажу тебе. 그러면 그 지시할 땅에 가야 될 이유가 있습니다. И есть причина, почему нужно было идти в землю, которую Бог укажет. 거기는 메시아를 보낼 땅입니다. Потому что это была земля, куда Бог отправит Мессию. 그 메시아가 오는 땅에 가야 메시아를 만날 수 있는 것입니다. Только когда пойдешь в землю, куда придет Мессия, только тогда же с ним можно встретиться, правильно? 그래서 저와 여러분이 세상에 있지 말고 그리스도 안에 들어가야 되는 겁니다. Поэтому нам надо с вами не внутрь мира входить, а входить внутрь Христа. 그래서 사도 바울이 늘 그리스도 안에서라고 강조하는 것입니다. Апостол Павел, он всегда подчеркивал во Христе, то есть внутри Христа. 예, 그리스도 안에 있단 말은 하나님의 망대가 임했다는 뜻입니다. Что значит вы находитесь внутри Христа? Это значит Божья башня внутри вас утвердилась. 그것도 하나님이 성전을 삼아서 우리 안에 계시는 것입니다. То есть сам Бог внутри нас сделал храм для себя и пребывает внутри него. 예, 이 중요한 이 복음을 우리가 놓치면 어려움 속에 살 수밖에 없습니다. И если мы с вами упустим Евангелие, то неизбежно мы будем жить в трудностях. 예, 불신자들은 당연히 고통 속에 있겠죠. Допустим, неверующие, само собой, что они находятся в трудностях. 문제는 하나님이 선택한 이스라엘 백성이 고생하고 있는 것입니다. Проблема заключалась в том, что избранный Богом израильский народ находился в трудностях. 저와 여러분들은 육신적인 이스라엘은 아닙니다. Мы с вами, допустим, по плоти мы не израильтяне. 예, 예수님을 믿기 때문에 영적인 이스라엘이 됩니다. Но из-за того, что мы поверили в Иисуса Христа, мы с вами духовный Израиль. 예, 구원받은 자가 불신앙해서 어려움을 당한다면은 하나님께서 기뻐하지 않습니다. Если спасенное чадо Божье находится внутри неверия и трудностей, конечно, Бог этому не радуется. 그래서 거기에서 더 이상 고통 속에 있지 말라고 누구를 보내세요? 메시아를 보내겠다고 약속하신 겁니다. И Бог, Он пообещал, что Он отправит Мессию, чтобы мы больше не находились в трудностях, чтобы мы находились в благословениях Божьих. 그러면 창세기 32장 28절에서 32절에 보니까 이스라엘 이름을 하나님이 주셨습니다. Бытие 32 глава, с 28 по 32 стихи, мы видим, Бог дает Иакову имя «Ты Израиль». 예, 이 야곱이 가장 어려울 때에 하나님 앞에 기도했습니다. Вот это момент, когда Иаков
в очень тяжелый момент своей жизни он молится Богу. 그 기도해서 응답 받았습니다. Он молился и получил ответ от Бога. 거기는 하나님과 씨름해서 이겼다고 기록하고 있습니다. То есть вы знаете, да, что написано, что он боролся с Богом и победил. 그것은 힘으로 이겼다는 얘기가 아니고 기도 응답을 받았다라는 의미입니다. Победил имеется в виду не то, что он физически победил Бога, а имеется в виду, что он получил ответ на свою молитву. 그래서 하나님이 함께하는 이스라엘이라는 이름을 주신 것입니다. Поэтому Бог дал ему имя Иакову Израиль, то есть я с тобой пребываю. 예, 세상 살릴 수 있는 선택된 민족으로 삼으신 것입니다. То есть Бог делает Иакова народом Божьим, который будет одерживать победу в этом мире. 이 이스라엘의 축복을 주신데도 불구하고 이스라엘이 이 복음을 놓쳐서 어려움 속에 있는 것입니다. Но вы знаете, в итоге Израиль он не смог наслаждаться этим Евангелием, упустил Евангелие и оказался в трудностях. 그 복음을 막음으로 인해 갖고 전 세계를 어렵게 만들고 있습니다. И поскольку Израиль упустил Евангелие, то потом весь мир оказался в трудностях. 그래서 복음 가진 자가 그래서 중요한 것입니다. Поэтому очень важны люди, которые имеют Евангелие. 복음 가진 저와 여러분들이 이 복음 전한 일을 하지 않아서 세상이 어렵다면은 다시 생각해 봐야 되는 것입니다. Значит, нам необходимо с вами задуматься вот кое о чем. Если мы с вами не будем наслаждаться Евангелием, из-за нас весь мир будет находиться в трудностях. 예. 그러면서 출애굽기 3장 1절에서 20절에 보니까 어린 양의 피제사를 드릴 때 출애굽의 역사가 일어난 것입니다. Исход 3, 1, 20. Здесь можно увидеть, что когда израильский народ помазали косяки дверей кровью агнца, они вышли из Египта. 예. 하나님이 우리에게 구원의 축복을 준비하신 것입니다. То есть Бог приготовил для нас путь спасения. 예. 그러면서 Благословение спасения. 예. 사도행전 1장 6절에서 7절에 보니까 세상 살리는 준비를 하셨습니다. Деяния 1 глава 6 по 18 стихи. Бог приготовил уже все для спасения мира. 예, 로마를 살리는 준비를 하신 것입니다. Бог приготовил все для спасения Рима. 예, 하나님이 강대국을 통해서 모든 열방들을 복음을 듣게 만들게 하시는 계획이 있는 То 것입니다. есть у Бога был план, чтобы через этот сильный Рим сделать так, чтобы все народы в мире услышали Евангелие. 예, 이것은 바로 로마 복음화가 곧 세계 복음화라는 뜻입니다. Поэтому в то время евангелизация Рима обозначала евангелизация всего мира. 예, 하나님께서 이것을 이루셨습니다. И Бог, Он осуществил это. 그래서 이스라엘 회복이 문제가 아니고 딴 거에 복음화되는 것이 중요하다고 말씀하신 것입니다. Поэтому слово говорит о том, что в то время было важно это не восстановление Израиля, а передача этого Евангелия до края земли. 그래서 저와 여러분들은 하나님이 하실 세계 복음화를 믿어야 됩니다. Поэтому нам необходимо с вами верить в то, что сам Бог совершает всемирную евангелизацию. 예, 믿음은 보이지 않지만 바라는 것들의 실상이라고 말씀하셨습니다. Потому что сказано, что вера это есть, значит, уверенность в невидимом. 자, И 이 믿음을 회복하는 축복이 있어야 되겠습니다. поэтому у нас должна быть с вами благословение восстановить такую веру благовестника. 예, 그러면서 하나님은 마가복음 3장 13절에서 15절에 보니까 사도를 준비하고 제자들을 준비하셨습니다. Марка 3 глава, с 13 по 15 стихи. Бог, Он приготовил апостолов и приготовил учеников. 예, 12사도와 70명의 제자이면 세계 복음화 할 수 있음을 준비하신 것입니다. То есть мы видим, что Бог, Он приготовил 12 апостолов, 70 учеников для всемирной евангелизации. 그래서 여러분들이 여러분 나라를 살리고 여러분 지역을 살리는 그 축복을 주신 것입니다. И вам тоже Бог дает это благословение для того, чтобы вы могли спасти свои страны, свои народы. 난 이 하나님이 준비하신 걸 찾아야 되는 것입니다. Поэтому нам надо просто найти то, что Бог уже приготовил. 주셨다는 그 보증서가 말씀입니다. И для нас гарантия того, что Бог Он уже нам все это дал, это Слово Божье. 그거를 찾는 성령 인도가 바로 기도인 것입니다. И когда вы получаете водительство, чтобы найти это все, это 그러면 называется молитва. 그러면
전도 열매는 따라오는 것입니다. тогда проповедование, оно будет следовать за вами. 그래서 여기서 보면은 개인을 살리는 다락방이 있습니다. 다락방 전도 운동이 있습니다. И затем, если вы посмотрите, то мы можем увидеть здесь проповедование горницы для спасения человека. Проповедование горницы. 그리고 지역 살리는 70인 제자가 있습니다. А также есть ученик 70 для спасения района. район. 그래서 여러분들이 있는 지역에 전도를 위해서 준비된 사람이 있습니다. Поэтому для того, чтобы вы могли спасти свой район, также Бог уже приготовил учеников. 그리고 그 준비된 제자가 그 지역을 살리는 그 응답을 하나님께서 예비하신 것입니다. И Бог приготовил также ответ для этого ученика, чтобы он мог спасать район. 예, 그래서 요즘 우리가 나오잖아요. 목회자는 세계 교구를 만들어야 되고 중직자는 자기 지역의 70지역을 장악해야 된다고 말씀이 나오는 겁니다. Сейчас у нас с вами есть слово, что пасторам Бог дал всемирный округ, а нашим лидерам простых верующих Бог дал вот то место, где они находятся, это район. 예, 한마디로 하나님이 일꾼을 준비하셨습니다. Другими словами, что Бог приготовил? Бог приготовил работников. Бог приготовил работников. 근데 이 일꾼을 볼 수 있는 눈이 먼저 열려야 되는 것입니다. Но прежде необходимо открыть глаза, чтобы увидеть таких подготовленных работников. 그럼 그 시작이 뭐죠? 복음을 아는 사람은 전도자고 복음을 모르는 사람은 전도 대상자입니다. И прежде необходимо вот что увидеть. Всякий, имеющий Евангелие, это благовестник. Всякий, не имеющий Евангелие, это объект проповедования. 근데 오히려 핍박하는 자가 바울처럼 전도자가 될 수가 있는 것입니다. Но бывает такое, что гонители потом становятся благовестниками, подобно апостолу Павлу. 그래서 하나님이 핍박자 바울을 전도자로 바꾸었습니다. Если вы посмотрите, то Бог, Он вот этого гонителя Бог превратил в благовестника. Гонитель, благовестник. 예. 여기 보니 예. Павел. 예. 예. 바울은 바리새인이었습니다. Павел, он был вообще сам фарисей. Фарисей. 예. 빌립보서 3장 1절에서 6절에 보니까 자기가 바리새인이었고 율법 교사였고 그 자기 나름대로 굉장히 하나님 앞에서 살았던 사람입니다. Филиппийцам 3:1-6 Павел, он себя представляет, он говорит, я фарисей из фарисеев, законник. То есть он человек был, который полностью отдал себя Богу. 예, 바리새인은 유대 종교의 지도자입니다. И также можно сказать, что он был тот, кто имел способность даже преподавать, как учитель. 또 각자 자기 지역을 움직이는 유지급이었습니다. А также он был человеком, который был ответственен как бы за свой район. 그러나 그리스도를 발견하고부터는 모든 걸 다 배설물로 여겼다고 합니다. Но когда он принял Христа, он это все начал воспринимать, наоборот, как мусор. 예, 그래서 그리스도를 몰라서 핍박자로 살았습니다. Он почему жил как гонитель? Потому что Христа не знал. 저도 과거에 막 전도하려고 애를 썼는데 전도가 제일 어렵더라고요. Вот я раньше пытался проповедовать, поэтому для меня самым тяжелым было это проповедование. 근데 그리스도를 알고부터는 전도가 제일 재밌었습니다. Но когда я познал Христа, теперь проповедование для меня это вообще что-то интересное. 그래서 그리스도를 아는 그 자체가 최고의 행복이었습니다. И то, что я знаю Христа, это для меня стало самым большим счастьем. 여러분들도 이 바울처럼 이런 전도자의 축복을 누리시길 바랍니다. Желаю, чтобы вы, подобно апостолу Павлу, наслаждались благословением благовестника. 예, 그러면서 바울은 핍박자였습니다. И затем Павел, он был гонителем. 예. 사도행전 8장 1절에서 3절에 보니까 스데반에 순교할 때 그 자리에 있었습니다. Деяния 8 глава с 1 по 3 стихи, если посмотрите, он находился на месте убийства Стефана. 예, 스데반을 돌로 사형시킬 때에 거기에 옷을 받아서 증인으로 섰습니다.
когда Стефана забивали камнями, он стерег, значит, одежду Стефана и наблюдал за его как его побивали. 핍박한 이유가 신명기서 21장 23절에 그 내용이 나옵니다. И причина, почему он был гонителем, находится здесь. Это Второзаконие, 21 глава, 23 стих. 거기에 보니까 저주받은 자는 나무에 달린다고 기록되어 있습니다. Здесь написано, что всякий проклятый должен висеть на древе. 그래서 저주받은 자가 어떻게 구원자가 될 수 있냐? 그렇게 해서 핍박을 했습니다. То есть он говорил так, вот этот Иисус, который получил проклятие от Бога, как вообще в него можно верить? 그러나 예수님이 십자가에 달린 것은 저주 때문에 달린 거 맞습니다. И то, что как бы Иисус его распяли на кресте, ну крест это же было место наказания, поэтому как бы с одной стороны как бы да, Иисус он получил как бы проклятие. 그 저주가 누구의 저주입니까? Но чьи эти проклятия были? 예수님 자신의 저주가 아닙니다. Это не были проклятия самого Иисуса. 모든 인류에게 임하는 원죄로 말미암아 오는 그 저주를 위해서 십자가에 달린 것입니다. Христос, Он идет на крест, чтобы взять на себя проклятие мира, 그 грехи мира, первородный грех. 모든 인류 중에 저와 여러분이 속해 있습니다. И мы тоже с вами причастны к этому человечеству, которое во грехе находится. 그것은 바로 여러분의 저주 때문에 십자가에 달리신 것입니다. То есть можно сказать, что Христос, Он пошел на крест за ваш грех. 이 사실을 바울이 발견하고부터 전도자로 바뀌었습니다. И в тот момент, когда Павел он это осознал, он стал благовестником. 그러면서 여기 오늘 보니까 사도행전 9장 1절에서 15절에 보니까 그 공문을 들고 이 예수 민자들을 체포하러 다니는 체포자였습니다. 9 глава, с 1 по 15 стихи, мы видим, что он, получив разрешение, он идет в Дамаск, чтобы схватить верующих. 이때 뭡니까? 부활하신 주님을 만나고부터 이제 전도자로 바뀌는 것입니다. Но там он встречается с воскресшим Господом Христом, и что он делает? Он, значит, он становится благовестником. Воскресший Христос. 그래서 우리가 이 땅에 살아가면서 누구를 만나느냐가 그래서 중요합니다. Поэтому очень важно нам с вами, которые живем в этом встрече, которые живем в этом мире, это встреча. То есть с кем мы встречаемся, вот очень важно что. 이 바울은 로마 시민권을 가진 자였습니다. Павел также он имел римское гражданство. 그리고 문학 도시인 길리기아 다소의 시민권을 가진 자였습니다. А также у него было, значит, гражданство вот это вот города, своего города, это 길리기아 다소. Значит, Тарс Килийский, вот он был гражданином этого города. 그리고 율법 학자란 말은 지금 말로 신학자입니다. Также он был законником, то есть можно сказать на современный лад, он был как богослов. 그리고 그는 왕족인 베냐민 지파였습니다. А также он был из царского колена Вениаминова. 그러나 그리스도를 몰라갖고 핍박자로 살았습니다. Но поскольку он не знал Христа, он жил как гонитель. 그런데 부활하신 그리스도를 만나고부터는 전도자로 바뀐 것입니다. Но в тот момент, когда он встретился с воскресшим Христом, он стал благовестником. 그러면서 오늘 사도행전 읽었죠. 9장 15절에 예수님이 이 바울을 선택해서 세웠습니다. В Деянии 9:15 сам Иисус, он избирает апостола Павла. 바울을 전도자로 세운 것처럼 여러분들을 전도자로 세운 것입니다. И как Иисус поставил Павла благовестником, и вас Иисус поставил благовестниками. 이 사실을 믿는 것이 그래서 중요합니다. Очень важно также верить в это. 이 바울을 이방인들과 임금들과 이스라엘에게 복음 전하는 자로 예수님이 세웠습니다. Сам Иисус поставил Павла благовестником для народов, значит, царей и детей и потомков Израиля. 그래서 저와 여러분들이 전도자로 부름받았음에 대한 이 자부심과 자존심과 자긍심이 있어야 되겠습니다. Поэтому очень важно нам с вами иметь вот это чувство достоинства того, что мы призваны благовестниками. 그러면 결론은 하나님이 우리를 전도자로 살도록 모든 걸 준비하셨습니다. И какое заключение? Для того, чтобы мы с вами могли жить как благовестники, Бог, Он все приготовил. Все приготовил. 이 준비하심을
찾는 기도가 시작되기를 주의 이름으로 축원합니다. Поэтому я благословляю сегодня Господа Иисуса Христа, что вы начали молиться за то, чтобы найти то, что все приготовлено уже Богом. 그 응답의 결과로 전도의 열매가 맺어지는 축복이 있기를 바랍니다. И я желаю, чтобы в процессе, как результат того, что вы это находите, у вас появлялись плоды проповедования. 예, 기도하겠습니다. Помолимся. 예, 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. Живой Бог, Отец, благодарим Тебя. 사모를 통해 나를 바꾸고 오늘을 바꾸게 하옵소서. Помоги нам через 3 сегодня поменять себя, поменять сегодняшний день. 예, 그리스도를 알게 하셨사오니 이제는 전도자의 삶을 살게 하여 주옵소서. Помоги нам теперь начать жить жизнью благовестника. 예, 전도의 그림을 그리고 또 그 그림대로 응답받는 성령 인도받는 전도자들이 되게 하여 주옵소서. Помоги нам рисовать картину проповедования и по мере того, как мы рисуем эту картину, быть на месте благовестника. 예, 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. Молюсь имя живого Господа Иисуса Христа. 아멘.